Села село Васильевка видела только по телевизору, когда смотрела свадьбу в Малиновке. 17, 17 февраля 2016 года мне ночью позвонили работники этого предприятия и попросили приехать. Я приехала, увидела такую картину, что все, же, все работники предприятия закованы наручники, ходят по предприятию по ходят по предприятию люди со, с оружием балаклавах и с дубинками. Да, это можно есть выступ, это моя И, yeah. и yeah. мне было интересно, что же происходит. Я, как и вы, считаю, что должен прежде всего соблюдаться закон и права людей. Поэтому первое, что я сделала, это когда 21 апреля. 2016 года я была на э, рабочем совещании у э, председателя Беляевской райадминистрации вместе с э, руководством. Я спросила э, Жумудилова Арсена Кулатовича, э, ну, прежде всего, если люди жалуются, что они болеют, нужно сделать же запросы. Болеют ли люди или нет? Он сказал, нет. А мы сделали запросы. Уровень заболеваемости почти в два раза ниже. Уровень смертности почти в два раза ниже. Почти два рази. дайте можливість виступити, людина виступить виступ закінчиться, ви продовжите. Я сделала официальный запрос на имя председателя головы Белянской радиоднистрации. Мой запрос был переадресован в областную в районную больницу, которая давала эти данные. в Беляевскую райадминистрацию. И я получил ответ, согласно которого заболеваемость ниже, почти в два раза смертность ниже, и заболевание по онкологии, по онкологии почти в два раза ниже. Мне сказали, секундочку, папу. Шановные, слушайте одну секунду, если вы сейчас взорвете этот выступ, Це підприємство, воно може позитивись до суду про те, що ці обговорення не відбулися чинного законодавства. Дайте людині виступити в неї ще є півтора хвилини. Потерпіть, будь ласка, не перебувайте. Я насчет вашого пруда, в котором плавають лягушки, а не плавають лебеди. Вияснилось, і це сказав ваш голова сільради мазурок, що ніякого отношения це предприятие не к загрязнению этого пруда. Вопрос, почему все эти сведения не доводятся до жителей села? И кто провоцирует вот этот, вот этот беспорядок и беспредел? Кто провоцирует распространение ложных слухов? Я хочу сказать, что статья 173 со значком 1 Кодекса Украины об административных правонарушениях предусматривает ответственность за распространение ложных слухов. А предусматривается для должностных лиц за сокрытие действительного экологического состояния в селе. Я считаю, что поскольку у меня есть достоверная, стопроцентная информация, и Арсен Куатович подтвердит, что я задавала этот вопрос по поводу того, делались ли запросы, я хочу задать вам вопрос, Арсен Куатович, Скажите людям, пожалуйста, делала ли Беляевская райадминистрация запрос по, у... по уровню заболеваемости в селе Васильевка? И какие вы получили ответы? Я прошу дать ответ людям, не я. скажите. Вы, вы закончили выступ? Нет, я прошу ответить людям, потому что то, что я вижу... Кроме этого, кроме этого, уважаемый представитель э, прессмана, я очень уважаю этого человека, поскольку неоднократно к нему обращалась по своим вопросам других людей. Заканчивайте, пожалуйста. Я хочу сказать, что вам предоставлялись документы, что этот населенный что это предприятие находится за моя же мы Вам предоставлялись все документы. Я хочу обратить внимание. Люди, добрые, может быть, кому-то да, здесь и... Может быть, кому-то здесь и что-то показалось, но вы должны проверять то, что вы говорите, а не кричать недостоверные слова. Поэтому я вас прошу, я вас прошу, нужно найти примирение, а не призывать с этой трибуны людей, людей к нарушению За закона. А на ваше питання я дам відповідь. Да, ми дійсно робили запит на центральну районну лікарню щодо того, який є рівень захворювань на онко в селі Васильівка. І дійсно рівень захворювання по цьому показнику не є. Не є вищим за середнім. проте ми не робили запити по всіх інших захворюваннях. Прошу слово до, до слова. Зараз я прошу представника Держпродспоживслужби в Білярівському районі Одеської області. Є присутній? Немає. Представника Держпродслужбислужби в Одеській області є? Немає. Представника Васильівської сільської ради, запрошую до слова. Є? Три хвилини регламент. Шановні посещали. Значить, Зараз ведеться, як нездорова обстановка продовжується до вияснити все до кінця, як как би бы не дають. Хочу сказати тільки про те, свої слова. Так, да, я говорив за Васівський стовок, але я ж не сказав, я не можу зараз сказати, что... що вот і сьогодні мені ось вот тільки, що, допустимо, відповчили, що тут все нормально, немає ніяких викидів на 100%, що я можу сказати чи що я можу доказати. Те, що ставок загрязнений е, і другими людьми там прорили і трошки пішла сольована вода. Ну я ж не сказав, що це, допустимо, вашого там участі немає. Ми ж нічого не добилися і нічого не знаємо. Далі, що я хочу сказати? Е, я коли приступав на цей пост, я думав, щоб зробити в селі порядок. Е, е, при, я приймаю людей, приходять до мене, жалуються, але на даний момент. Я почув давлення со сторони. Мене кабине огранічують у своїй владі, де я не маю права вирішити не свою думку, а людську. Люди, які приходять до мене, жалуються. От. До сьогоднішнього не налажені отношения з керівництвом дому культури, школи. Я не, я не про то. Я просто говорю. Я ви сейчас говорили про те, що немає кворума, немає людей. Я на слідуючій сходці села думаю зроблю таке. Я дам об'яву, то, що я знаю, чого люди не приходять, хто цим займається. І Якщо мені не дозволять далі працювати, я піду з цього поста. У мене все. До слова запрошується тепер екологічний експерт. Барський Руслан Анатолійович, є присутні. Ви дуже е, виступали. Екологічний експерт, ветеринар Марканов Микола Михайлович. Ви не хочете, бо вони б мали бажання виступати. Експерт з проєктного екологічного менеджменту якості продукції технологічним регламентом Димченко Володимир Федорович. хорошо, Секретарю робочої групи Гордіяну Валерію Олександровича. Три хвилини, будь ласка. Я прошу не перебувайте. Три хвилини це не так же багато. Зараз все буде закінчуватися. Добрий день, уважами жителі села Васильівки. Добрий день, уважаємо гості і присутствуючи. Таксі кайтай робочі групи, хочу сказати. Ми за цей місяць. которые мы выезжали э, в село, выезжали в Беляевское администрация, провели 8 заседаний, по которым э, такой труд 230 страниц. Мы все действуем на общественных началах, мы все возглавляем разные общественные организации, поэтому всякие там, э, ну, скажем, измышления неправомерны. Я хочу сказать, что мы неоднократно вот такие мероприятия проводили, и достаточно высокий уровень нас ну скажем, э, Одесская область администрация и Одесская область знает знают наш уровень квалификации. Но здесь мы привлекали специалистов, которые взяли отбор проб в тех местах, так называемые реперные точки. Но специалисты знают, что наибольшая дальность этих точек от места выброса. Эти результаты физико-химическим институтом приложены в этот документ. Этот документ мы сегодня при вас передадим э, с, э, головы сельрады. И вы можете любой изучить этот документ. Но меня поражает следующее, что в документах, которые выданы предприятию, ремонтному предприятию, там четко сказано, что это предприятие находится за межами села. Вы можете этот документ в суде протестовать, но этот документ существует. Здесь есть также решение вашего э, сельской, э, сельской рады. От, 13, 03, 2007 года, номер 13, который разрешает этому предприятию произвести эти работы. Вы тоже этот документ Эти документы вы можете подавать в суд. Но в правом порядке, пожалуйста, давайте законодательство, то есть выполнять права ваши защищать, права чести свободы. но ну и предприниматели, вы должны сами разобраться в этой ситуации, кто прав, кто виноват. Спасибо. Слово надается э, голове рабочей группы этой экологичной Герасченко Юрий Евгеньевичу. Прошу вас. Слава. Три минуты, прошу. Добрый день. Я Герасченко Юрий Евгеньевич. Я возглавляю общественный совет при Государственной экологической инспекции в Одесской области. Я также был руководителем рабочей группы, которая изучала эти проблемы, которые возникли по просьбе областной государственной администрации. Мы не брались сами судить, мы обращались в соответствующие инстанции, и мы не руководствовались какими-то слухами, а мы все перепроверяли. Слушая сейчас то, что я слышу, я понимаю, что и уважаемая жительница Панчихина, которая видела, когда мы приезжали. Она не присутствовала при всех наших заседаниях и не может знать, что мы мерили, что мы измеряли. Я с ней согласен, мы не мерили расстояние в метрах от дома до емкостей. Нам это было не нужно, потому что этот вопрос мы соответствующим службам задавали, то бишь санстанции. И их ответы нас устраивают. У нас есть документы, которые представляют мнение санстанции еще 2012 года, которое утвердило им 50 метров и которое уверяет, что эти 50 метров от забудимых до источников есть. Мойте брать рулетку, измерять, это не наша функция. Я верю в санстанции. Более того, насколько я сегодня, ну, так сказать, спросил, рядом вот у нас недалеко сидел эксперт, который проводил работы, он говорит, что где-то есть 42 метра, где-то есть там еще что-то, но они все меньше 50 метров. Но ну, не в этом дело. А мы действительно обещали, что мы замеры сделаем. И действительно, я когда выехал, я первое сказал, три замера воздуха одной земли, где вы покажете. Долго, ну я не буду, как говорится, спорить на эту тему, потому что не это меня трогает, что житель села, которому дали ложную информацию, он переживает за свою судьбу и судьбу своих детей. Когда говорят, что предприятие загрязняет, когда говорят, что находится на территории села, когда говорят, что не получило разрешение от сельского совета, когда говорят, что не получило разрешение от администрации, это ложь. Кто распространяет этот ложь? Я хочу спросить у депутатов районного совета, выступающего депутата областного совета. Уважаемый прессман, или введен какое-то заблуждение, или имеет личный интерес, объясните, как можно было, не проверив эти сведения, говорить с этой трибуны. Ведь есть документы, которые оправдывают предприятие и указывают на ложь обвинителей. И мы можем нравиться кому-то, можем не нравиться. Мы говорим правду. Документы, копии документов, копии документов официально нам представлены. У вас вопрос копии вопрос. документов представлены в отчете, который передан будет нашему сельскому голове. И поэтому вы с ними ознакомьтесь, пожалуйста. И теперь еще. Сегодня речь идет, не подменяйте понятия. И мы сделали заключение, что предприятию надо дать разрешение на выбросы определив количество этих выбросов и контролируя санитарные зоны жестко. Это наше мнение. Ваше мнение может быть другое. Но вы подменяете понятие контроль за выбросами и, и разрешение на работу предприятия. Разрешение на работу предприятия давала ваша сельская рада еще в седьмом году. Завершу Кто был председатель пожалуйста. с того администрация. Мы этот вопрос никак как экологи оценить не можем. Это ваше решение. Пожалуйста, спасибо за внимание. Зараз, перед тем, как завершить, слово на одну реплику надается депутату областной рады Дорогие представители предприятия и уважаемые жители, Значит, по факту необоснованных обвинений я хочу вам сказать прежде всего, что я здесь присутствую, занимаюсь этим вопросом как депутат областной рады. Это первый вопрос. И прибыл сюда по поручению Александра Семеновича Пресмана. И по поводу ваших там вбеждений в заблуждении, наверное, скорее всего, это вы пытаетесь Александра Семеновича здесь противопоставить жителям всего, всей Басильки. По этому поводу я вас не перебивал, уважаемый работник экологии. Я вам скажу так. Значит, обращение от депутата областной рады Семого Склыкания, номер 94, року. Это обращение было мною направлено на предприятие «Химтрейд» на основании их обращения к нам, в приемную прессмана. Значит, я пропущу всю предварительную прописную сторону, что мы от них просили для того, чтобы помочь им разобраться в их вопросе, в котором они говорят, что нас там давят, нас продавливают, на нас э, ведут охоту. Мы всего лишь попросили выставок экологичной экспертизы, яка проводилась на ТОВ Васильевской РП, на улице Свердлова, села Васильевка, в 2016 году. Дозвіл департаменту екології та природних ресурсів Адана викиди забруднюючих речовин в атмосферне повітря станціонарними джерелами наданий ТОВ Васильівське. Копію акта на постійне користування земельної ділянки, на якій знаходиться ТОВ Васильівське РП. Я вам хочу завести досвідня, що після цього обрешення. Васильевская РП пропала. Мои помечники так и не смогли с ним связаться и получить данные документы. О чем это говорит? О том, что наша помощь уже не нужна вам была, как только мы у вас попросили те документы, на основании которых вы должны здесь работать. Я попрошу вас, уважаемые, коль вы, я до этого к вам обратился, как прежде всего, как граждан, как я подчеркну, вы отцы, дети чьи-то. Вы, наверное, помимо того, что сами на себя берете грех и идете против всех этих людей, так нас в это хоть не ввязывайте. Имейте что? Я вам скажу, вы сегодня вы находитесь в замешанном населенного пункта, используете землю не по назначению. И на своих, вот вы решили там разливать химию, и вы ее разливаете, и плевали вы на всех. Пользовались предыдущей лояльностью властью, и тем, что люди молчали. И сегодня хотите то же самое делать. Еще здесь кого-то грязью хотите обливать. Молчать. Вы, уважаемый Геращенко, из своих предположений, прошу вас отказаться, потому что также мы можем ну, вам ну, предположить, что вы подняли свой, э, свое, так сказать, ваше величество и приехали сюда не за даром и проводите эти... Я вас прошу, еще вы, раз. Не Совесть немножко посмотрите. Эти люди, которые вам делают не экспертизы не вау, за деньги и защищают вас за деньги. Посточка, это одно. Пишут, а вы зарабатываете здесь деньги. Перейдите просто в другое место работать. Все, что от вас пусточка, требуется. Скажу, Спасибо. Еще раз. Прошу а, вас. Нет, да. не надо а никого обвинять. Мы все, все, что, что с нами происходит, зависит от нас. Спасибо. Ми завершуємо громадське обговорення, всі бажаючі виступили, всі питання були задані. Пропонуємо всім учасникам громадських обговорень проголосувати по проекту рішення. Зараз я хочу, щоб всі уважно послухали той проект рішення, який пропонується, та з огляду на те, що було обговорено, з огляду на ту інформацію, яку ви отримали, щоб ви визначились за чи проти, та у відповідності до цього проголосували. Читати вмієте? Так, успокойтесь, пожалуйста. Давайте перед вами, пожалуйста. Шановні, заспокойтесь, будь ласка, маємо останній акорд. Зберіться, будь ласка, для того, щоб ви висловили свою позицію. Значить, ще раз кажу: я зачитаю проект рішення. Ті з вас, хто отримавши цю інформацію, є за цей проект рішення, він проголосує за. Ті, хто проти, проголосую проти. Хто утримався, утримається. Отже, я зачитую проєкт рішення: Дати згоду на отримання дозволу на викиди забруднюючих речовин в атмосферне повітря, стаціонарними джерелами, Товариство з обмеженою відповідальністю, Васильівське ремонтне підприємство. Хто за? Голосуємо. Немає. Ніхто не голосує. Прошу рахувати. Спокійно, спокійно, шановні, спокійно. Обратить внимание счетной комиссии, что голосуют не жители села. А, товарищ адвокат, а вы каким боком голосуете от имени жителей села? Расскажите, пожалуйста. Вот так давайте я сейчас приведу сюда своих 50 бойцов и проголосую. Давай, давай, давай. вот это... Говорите, давайте быстрее, какой результат. Что вы смотрите? Да. Сколько? 12 за. Хто проти? Хто проти? Рахуйте, будь ласка, хто проти? Рахуйте. Женька починает все против. Нам ты сюда Я понимаешь?

Проти 84. Хто утримався? Утримався один. Отже, ми маємо за 12, проти 84 утримався один. Ми маємо зареєстрованих на цих громадських слуханнях 107 осіб. Це означає, що більше ніж половина проголосувала проти проєкту рішення. Зараз я оголошую, що даний протокол оформлюється і підписується головуючим і секретарем громадських обговорень, які пройшли сьогодні. На всі подані раніше протягом 30 днів заяви пропозиції зауваження Біляєвської радиш адміністрації відправити обов'язково письмову відповідь. І ці пропозиції жителів села Васильівка, як вимоги місцевого населення, будуть враховані для подальшої роботи всім тим, на чиї ім'я вони були адресовані. Отже, я всім дякую. Якщо немає зауважень, то громадське слухання завершене. Дякую всім. Всього найкращий добач.